Боже мой, зачем такие страшные видео снимать? Хотя этого картинка это все равно не существует. А может проводим вызвать? Но его все равно не существует. Ну, ради веселья. Так, а что для этого надо делать? Так, надо в интернете посмотреть. Теперь я поняла. Cartoon Cat дебил. Cartoon Cat дебил. Cartoon Cat. Ну, что дальше? Ай, ладно, пробью это. Что это за звуки? Что-то на улице. Боже мой, он что, существует? Зачем я его позвала? Он теперь ко мне придет. Кажется, он меня увидел. Ёшкин-матрёшкин. Тихо. Как он здесь оказался? Вроде бы затих. Ох. Так. Что же делать? Что же делать? Думай, Лера, думай. Как же мне от него избавиться? Чё за фигня, блин? Как он здесь оказался? Ничего не понимаю. Так, это кот. Хоть мультяшный, но это кот. А что коты боятся? Воды. Во-первых, коты боятся воды. А еще что коты боятся? А компьютерные игры боятся тоже воды. Значит, вода точно подойдет. Так. Ну все, держись. На, получай. Ух, так, он долго здесь не пролежит. Да он только что был здесь. Что за звуки? Ах ты ж! Ты чё, колбасу мою ешь? Вообще уже обнаглел? Ты еще потопай мне! А ну быстро проваливай! Колбасу мою всю съел! Ну ты сам напросился. Давай, давай, иди сюда. Ну что же, нравится тебе яркий свет, а? Нравится, нравится? Да. Так ты чё, еще не понял? Ой, я это, пожалуй, пойду. Ёптель-моптель! Быстрее, да что ж такое? Да. Фух, наконец-то. Спрячусь тут. Тут он меня точно не найдет. Кажется, он идет. Лера, думаю, чего боятся коты? Точно. Нужно заманить его к колбасе. Кинуть колбасу подальше и закрыться от него. А если он вернется, по-любому надо погуглить. Какой-то портал для Cartoon Cat. Я, кажется, поняла. Ёптель-моптель! Так, что-то надо накидать колбасы. Открываем окошко. Вот, мне еще одной колбасы. Так, что там еще надо мясо в этот круг кинуть. А во время этого сказать: Cartoon Cat, ты хороший, уходи в свой мир. 3 раза. Cartoon Cat, ты хороший, уходи в свой мир. Cartoon Cat, ты хороший, уходи в свой мир. Cartoon Cat, ты хороший, уходи в свой мир. Открылся. Осталось только приманить. Киса, киса, киса. Кидай! Ох, наконец-то. Нафиг, не нужны мне эти Cartoon Cat'ы. А это что за звук? Их что, было 2?